работе. Vesta 16 год, пробег 330 тысяч. Жалоба клиента: периодически горит лампочка давления масла, стучат гидрокомпенсаторы, повышенный расход масла и неравномерная работа двигателя. Будем скрывать двигатель, капиталить. Разобран, приступаем к дефектовке. Облако у нас максимальная выработка, он отсутствует во всех цилиндрах. Будем растачивать ремонтный размер, будем выходить от облегченных поршней. Поршневая задрана, кольца не закоксованы, нагара не наблюдается. Автомобиль ездил в основном на газу. Поршня намытая, видно, что пропускало масло, больше всего намытый 4-й цилиндр. Сильных потертостей по коренным вкладышам не наблюдается. Колевал хороший в стандартном размере. По масляному насосу наблюдается выработка. Масляный насос будем обновлять. Из корзины выжимной в хорошем состоянии, скорее всего уже меняли. Гидрокомпенсаторы в износе, рекомендуется заменить. Постели и кулачки распредвалов в хорошем состоянии. Распредвал оставим родной. Помпа потекшая, ролики ГРМ помпы будем обновлять. Установим силиконовую резинку маслоприемника. По ГБЦ наблюдается приличное масляное отложение. Проведем мойку, фрезеровку, притирку клапанов и заменим маслоотражателя. По дефектовке в принципе все. Составляем список, отправляем клиенту на согласование и приступаем к сборке.